Привет, я Лунтик, я снова с вами. Большой жук. Я такой сильный, кому помочь? Ой-ой-ой. Оп, вот какой я сильный. Из этой морковки получится самый большой морковный торт на свете. Морковный торт, морковная запеканка, морковный пирог. А ну помогай. Ой. Что такое? Колесо спустило, надо менять. Как плохо-то. Я где-то потерял домкрат. Что такое домкрат? При помощи домкрата можно приподнять грузовик и поменять колесо. Как же теперь? Вам помочь? Ого, ты здоровый парень. Но тебе ни за что не вытащить эту морковку. Да, мы же не смогли. Я сильный жук и хочу всем помогать. О, да ты силач. Так, идем с нами, здоровяк. Пруд слишком глубокий, мы не можем перейти его. А там ягоды, много ягод. Я перенесу вас через пруд. Так очень долго. Давай ты просто перебросишь нас на тот берег. Хорошо. Я лечу! Ты нас слишком далеко забросил. Плохой жук! Я не знал, что так получится. Тяжелый грузовик. Ой. Нужен кто-то еще. Большой и сильный. Безобразие! Мешают работать! Плохой жук! Плохой жук! Плохой жук! Плохой жук! Плохой жук! Плохой жук! Плохой. Ну почему все так? Я никуда не гожусь. Здравствуй, жук. Ты с виду сильный, а нам нужна помощь. Нет. Что бы я ни делал, все не так. Выше нос. Я все объясню тебе. Приподнимите с Лунтиком грузовик, пока я буду менять колесо. Договорились? Хорошо. Немного пониже, пожалуйста. Угу. Ух ты! Ты вправду сильный! Так и держите, ребятки. Если устанете, скажите. Жук, мы без тебя не справились бы. Не связывайтесь с ним. Он закинул нас далеко за речку. Я нечаянно. Просто я слишком сильный. Пупсень, Пупсень, жук таким родился. А вы его обидели. Ладно, не реви. Слышь, жук, ну извини нас, зато мы полетали. Вы тоже извините. Давайте все обнимемся. Ой. Вот закончим работу и обнимемся. Корней, Корней, держите новое колесо. Бегайте. Спасибо вам, Вупсень и Пупсень. Жук, как хорошо, что ты пришел. Хорошо, что и мы пришли. Значит, я неплохой жук. Хороший! Большой жук! Ребятки, давайте-ка прокатимся. Как же он силен! Похоже, сегодня все усвоили ценный урок. Если правильно использовать свой талант, можно сделать что-то по-настоящему удивительное.